Мы должны протест заявить тому обществу, которое сделало нас такими, не давали возможности жить. Мы вывесим люди. Мы будем другими. Я приложу все силы и старания, чтобы Божий дом опять восстановить. Это стихотворение есть, кажется, Храпову приписывают. Земля тряслась, волною колебания был опрокинут город Ашхабад. В развалинах оставшиеся здания об этом и сегодня говорят. Об этом говорит мечеть туркменов, зияющие раны обнажив. Здесь многие уж были, несомненно, и доставали здесь карандаши. Стена чернеет в именах и датах, то экскурсанты записи вели, мол, были здесь такие-то, тогда-то. Да, были. Посмотрели и ушли. Я лишь одну из надписей в мечети до этих пор мог в памяти хранить. Вот строить научусь, и стены эти я постараюсь вновь восстановить. Такое вот стремление и желание должно присуще быть сегодня нам. Отметили большое колебание сейсмографы Господни по церквам. Вон там видны проломы в Доме Божьем, а здесь сошли с фундамента столпы, и гнется трость предутонченной ложью, и вновь Христос хулится средь толпы. О, как нужны теперь нам христиане, которые могли бы повторить: я приложу все силы и старания, чтоб Божий дом опять восстановить. Такое вот стремление и желание должно присуще быть сегодня нам. Нам. Поменьше б тех, что нужно? Поменьше б тех, кому одно лишь нужно, чтоб в списках общин числились они. Вот это мы числимся христианами, числимся верующими и никуда не годные. Вот это пример. И измени обстановку, переломи ее. Я приложу все силы и старания, чтобы Божий дом опять восстановить. Божий дом — это храм мой. Я восстановлю его. Я разовью хоть немножко это компьютерные игры. Что больше всего блуд съедает мозги. Ничего нету. Компьютерные игры. Это сегодня, ну ладно, и наркотики. Вот теперь 3 причины я знаю, которые мозги полностью атрофируют. Я не буду таким. Я молюсь, Господи, каждый день о прибавлении ума. Я каждый день молюсь: Господи, помоги мне обнаружить и умножить мои таланты, дарованные Тобою. А мне 77-й год. И для сего пошли мне добрых помощников, наставников и советников. Я вчера там свидетельствовал, сколько было у них там, в конторке. Дал им визитку эту. Изменить отношения. Ты желаешь это? Желаю. Все. Возьми себе карандаш, бумагу и как-то в свободное время записывай, что делать. Вечером давай отчет. Сам себе, перед Богом. За стол. Помолимся сразу. Господи, благослови нас. Вкусить дары Твои святые. И освети их словом истины и молитвы. Не пройди мимо нищих, сирот, вдов, одиноких. Пошли им также все потребное. Хвала Тебе, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. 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 Благословен Господь, который дал нам сегодня большой урок. Что бывает с человеком, с храмом Божьим, с душою, когда они в забвении. Вот представь себе, если это Храпов написал, он 29 лет почти отбыл в лагерях. Это какой у него дух был. Какая крепость, чтобы такое стихотворение написать. Это гимн настоящий. Поменьше б тех, кто смотрит равнодушно на раны церкви в тягостные дни. Поменьше б тех, кому одно лишь нужно, что в списках общин числились они. Тут никакие таинства, ни причащения, ни крещения не поможет. Как Златоуст говорит: ни я, ни Бог тебе не поможет, если ты сам себе не поможешь. Поменьше б тех, то есть их очень много. Кто смотрит равнодушно, у тебя главное качество — это равнодушие, безразличие. Упало, не упало. Ты вчера, я пошел и сказал сделать вот эту работу. И маленько повозили. Ты бы стал вчера утром рано возить эти столбы сюда? Инициатива твоя была бы? No. Нет.
Теперь, которая немного выдвинулась там ближе к дороге, я сказал немедленно туда перенести. Ты стал бы уносить, которые на дрова? Нет. Жерди, которые на 2 пачки разбитые, ты стал бы в одну складывать? Теперь вокруг, здесь, где ты шел и говоришь, а вот эти большие пни выше головы. Я говорю, мы их спилили, мы вручную спилили. Ты бы стал их теперь искать сюда принести? Спилили, упали, и все. Ты стал, пошел, больше не вспоминаешь о них. Почему? Это наша территория. У Надежды Васильевны, там самые длинные, которые Витя спилил, мы их распилили, раскрежевали. И тоже нет, тоже надо толкнуть, все время надо тебя толкать. Ты не отказался, ты пошел, ты взял, ну дальше принес, встал, все. За каждым бревнышком надо посылать и говорить. Не годится это. Ты должен быть активным. Найти свою нишу. Твоя ниша здесь. Ты понял? Тебе дьявол может накручивать. Единственный выход — это сбежать. Дверь открыта. Мысли приходят такие? Нет. Нет. Ну, благословен Господь. Еще он не успел тебе наклюкать. Найдется еще какой-нибудь поп и начнет тебе, говорит, мозги пудрить. В монастырь тебе Алексеевский или куда-то. Их таких попов пруди. Как, говорит, в шей-нагашники. Совершенно безбожные. Залезли туда, они до 30 лет рукоположенные. И он и понятия не имеет, зачем он туда залез. Мстительная бездарность. И крутятся в моей колокольне, лезут в Mail.ru везде. Зачем? Я к вам не захожу. Выискивают, кто у меня друзья, им капает. Игнатий плохой, уходите оттуда. То есть у них больше ничего нет. Волки бешеные. И ты прислушиваешься к ним. Их всех загонять только в черный список и не подпускать близко. И молиться о них. Больше ничего нельзя сделать. Более ярых врагов у Златоуста не было. Говорит, никого не боюсь, одних епископов. Представь себе, в горах. А они, епископ Фаретрий, с монахами, залегли и ждали, когда Златоуста везут в ссылку, чтобы уничтожить его. Это вообразить нельзя. Едва-едва не погиб, когда ослы споткнулись, и где-то он там в какой-то крепости. Даже воины, претарианская гвардия, и говорили, лучше попасть в руки и саврянам, ну эти разбойники там были, чем этим лютым монахам. 3-й том. Творение Иоанна Златоуста. Богу слава. Аминь.